Мирковский отрывал кого-то в штанах. И когда мое количество лет выплешет до конца, миллионом крови опустится свет в дому моего отца, вылезу, грязный от ночевок в канавах, встану бок о бок, наклонюсь и скажу ему: послушайте, господин Бог, как вам не скучно в облачной кисели ежедневно обмакивать раздобревшие глаза? Давайте, знаете, устроимте карусель на дереве изучения добра и зла. Вездесущий, ты будешь в каждом шкапу, и вина такие расставим по столу, чтоб захотелось пройтись в кикапу хмурому Петру Апостолу. А в рай опять поселим девочек. Прикажи, сегодня ночью со всех бульваров красивейших девочек я натащу тебе. Хочешь? Не хочешь? Мотаешь головой кудластый, супишь седую бровь. Ты думаешь, этот за тобою крыластый знает, что такое любовь? Я тоже ангел, я был им. Сахарным барашком выглядывал глаз. Но больше не хочу дарить кобылам из сербской муки изваянных вас. Всемогущий, ты выдумал пару рук, сделал, что у каждого есть голова. Отчего ж ты не выдумал, чтоб было без мук целовать, целовать, целовать? Я думал, ты всесильный божище, а ты крохотный божий. Видишь, я нагибаюсь из-за голенища, достаю сапожный ножик, крылатые прохвосты. Жмитесь в раю, ерошьте перья в испуганной тряске. Я тебя, пропахшего ладаном, раскрою отсюда до Аляски. Шинковенко Кирилл.